Упражнения для уменьшения храпа. Тренировка мышц глотки, нижней челюсти и языка дает хорошие результаты и помогает излечиться от храпа. Выдвигайте язык максимально вперед и вниз. Нужно почувствовать напряжение глоточных мышц у самого корня языка. Удерживайте в выдвинутом состоянии 1-2 секунды и одновременно произносите протяжный звук «и». Выполняйте в день дважды по 30 раз. Такая гимнастика укрепит мышцы небного язычка, неба и языка. Рукой нажмите на подбородок, перемещайте с усилием вперед и назад нижнюю челюсть. Упражнения выполняют 2 раза в день по 30 раз. При этом тренируются мышцы нижней челюсти, которые выдвигают ее вперед, что способствует увеличению глоточного просвета и уменьшению храпа, служит профилактикой апноэ. Сильно зажмите зубами палочку, деревянную или пластиковую, карандаш или ручку, удерживайте ее до 3-4 минут. Выполняйте перед сном, это упражнение тренирует глоточные и жевательные мышцы, уменьшая храп в начале засыпания, что благоприятно для близких храпуна. У них появляется возможность заснуть в тишине. Рот приоткройте, нижней челюстью производите по часовой стрелке 10-15 движений и столько же против. Регулярно занимаясь в течение месяца, вы сможете существенно уменьшить храп и достичь устойчивого эффекта. Повторяем «и» с усилием по 20-30 раз. Еще лучше этот звук петь. При этом тренируются мышцы небного язычка и стенок глотки. Таким же образом полезно протяжно произносить звук «ы» и петь его. Через месяц такого пения ваши близкие, возможно, смогут спать в полной тишине, ведь вы избавитесь от храпа. Упражнения для укрепления гортани. С силой давите языком на верхнее небо. Делайте упражнения до чувства усталости. Упражнения для укрепления верхнего мягкого неба. Рот закрыли, дышим через нос. Язык оттягиваем с силой к горлу. Повторять 10-15 раз. Выполняем ежедневно по 2-3 раза.